Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, кто-то хочет, чтоб они были. Значит, кто-то называет эти плевочки жемчужиной. И, надрываясь в метелях полуденной пыли, врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтоб обязательно была звезда, клянется, не перенесет эту беззвездную муку, а после ходит тревожный, но спокойный наружно, говорит кому-то, ведь теперь тебе ничего. Не страшно? Да. Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, это необходимо. Чтобы каждый вечер над крышей загоралась хоть одна звезда.